Приехал ВАЗ-2104. До этого он приезжал. Сзади у него перебирали тормоза, не поставили планки на ручник. Сейчас вот приехал, вот у него слышно было, да? Вот такой вот стук. Плюс за колесо шатаешь, не затянутые ступичные подшипники. Вот так вот. А стук такой вот и звон из-за того, что у него разбило нижнее крепление амортизатора. Но при всем этом, я смотрю, ему ходовочку недавно делали кто-то. Вот там вот. Вот болт. И если шатать его, мне неудобно. Вот этот болт, вот он. Там все разбито из-за того, что он не затянутый. Поэтому надо будет сделать, дядьки. Вот так ему шаровые новые. Смотрю, тут тяги рулевые новые попоставили. Говорит, подшипники ступичные новые ставили. Но почему-то не затянули. Рулевая колонка тоже смотрю. Меняная. Плюс сзади у него там по электрике ничего не горит. АвтоВАЗ рабочий.